Для записи к специалисту в любой момент нажмите на ссылку под видео. Здравствуйте! В этом видео я расскажу вам об опасности храпа и что можно сделать, чтобы побороть эту опасность. Пожалуйста, досмотрите этот ролик до конца, в нем будет очень много полезного. Большинство людей храпит во сне, и это является привычным для нас. Однако храп далеко не безобиден. Очень часто он является признаком апноэ сна, то есть признаком остановок дыхания во время сна, который сопровождается снижением насыщения крови кислорода. Это приводит к инсульту, к инфаркту, к сахарному диабету, гипертонической болезни, а также внезапной смерти во время сна. Эти пациенты в основном раздражительные, сонливые, невнимательные, рассеянные. Очень опасны приступы острой дневной сонливости, в результате чего увеличивается риск дорожно-транспортных происшествий. Также эти пациенты чаще страдают ожирением и импотенцией. Для выявления остановок дыхания во время сна проводится респираторный мониторинг. Это исследование без госпитализации стационара можно провести в домашних условиях. Однако для выявления всех структур и стадий сна лучше госпитализироваться в стационар и провести полисомнографию. Полисомнография – это уже обширный метод, который оценивает все стадии сна. На пациента накладываются датчики, датчик ЭЭГ-мониторинга, респираторный мониторинг, электрокардиограф, пульсоксиметр, также датчик оценки движения нижних конечностей во время сна. Пациентам, которым выполнен респираторный мониторинг или полисомнография и выявлен синдром обструктивного апноэ сна, этим пациентам показано лечение. В настоящее время золотым стандартом лечения апноэ сна средней тяжелой степени тяжести является СИПАП-терапия. В нашем центре проводится подбор параметров СИПАП-аппаратов, то есть подбора необходимой СИПАП-терапии. Для того, чтобы записаться к сомнологу Пироговского центра, пожалуйста, нажмите на ссылку под этим видео.